молодой, такой хороший. Саша, ходи четко, говори громко. Ты герой. Ты герой, Саша. Вспомни вот это вот. Из вот этой вот... Мариночка, для твоего роста маловато. И сходи по и подложи

Ребят, работайте, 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 работайте. Люба, Люба, У тебя антигона, Марина, завтра. Я тебе на ушко сказал. Спасибо, спасибо, Петр Петрович. Ребятки, я так и не поняла, что он от нас хотел? Вы знаете, что я вам расскажу? Вот у нас в период моей молодости, ну, столько концертов было. Мы ведь ездили по три, 4, 5, шесть концертов в день. На машинах ездили, на автобусах ездили. Мы так много работали, ребята. Помню, представляете, приезжаю в Чехословакию. Я вся такая молодая, вся такая постоянно смеялась. Так вот приезжаю, нас повели гулять по городу. Вижу такой домик одноэтажный, такая вывесочка деревянная. И написано, ребята, я так смеялась. Дозорище. Это у них так театр там называется, ребята. Да, Петр Луба, Петрович. Плюс, сливый, дорожки, да, Петр Петрович. Да. Клес. Коленка валит, да? Только я тебе говорю, Петя, у тебя сидячая работа. Нужно ходить, нужно работать. Ты меня понимаешь? А вот моя группа сегодня вся на занятиях. Мы сегодня наконец-то выучили скороговорочку, кислыйте, да, молодцы. Мы 9 мая подготовили. Что, Лё, Петенька? А, сейчас. Алло, Тарасичек, привет мой. Ты, ты мне записал, да, там, а то у меня пломбочка там вылетела, да? «На когда?» а, «Сейчас, подожди. Ты знаешь, здесь у нас есть Петр Петрович, ну, заведующий трупы, да? Вот ему тоже нужно зубик сделать. Ага. Да, ага, поняла. Только полную стоимость бери. Угу. Все, Тарасичек, целую тебя, да? Давай. Все, договорились, все будет хорошо.» Люська, да. надо будет кулиграфия. У меня сын тоже в больнице. Приходи! Договорились. Да, а сейчас я побежала. Мне же еще нужно зайти я по фисточку, да? да? Ребятки, пожалуйста, да. Да, хорошо? Я еще и прибегу, да, да хорошо? Я, я ну, до следующей да, недели, да, да. будет первым поздравлять, Нет. ты будешь пол поздравлять. Так, первый я. О, будет первый. Так, поздравляет.